Сделай темп 160 BPM. Моем. Напиши очень простую мелодию. Добавь вариаций. Добавь хорн. Перкуссия. Еще мелодия. Аккорды. Перкуссия. И это. И это. И это. Сирену для разнообразия. А свои догадки, что это за звук, напиши в комментах. Добавь спокойный кик. Можешь его накрутить пожирнее. Снэр. Сделай очень простые хеды. Вот такие. И бит готов. Сделай паузу. На самом деле осталось только написать текст. И главное это просто писать о том, о чем вы думаете. Такие текста проще всего запоминаются. И звучит это как-то вот так. Я люблю Амонг, это лучше, бравл, старс. На воздушном корабле стреляю лучше, чем спецнеаз. А мои ребята вас их сразу замочили. Да мой рот, огнемет, ведь я похавал, перец, чили. Во мне всего лишь кость, и да на мне всего лишь маска. Слетал открытый космос, погонял на тесле, маска. В моем арсенале есть тентакли и ножи. Зачем мне ваша G? Я летаю как OG. Я тебя завалю, даже если я закрыл. Слишком поздно не сбежал, шансов выжить на нулю. За базар я отвечаю, я тебе честно говорил. Изи рэп второй сезон, говно не люблю. Амонг, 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 я играю в Амонг. Амонг, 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 не играю в бравл, старс. Амонг, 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 не играю в Амонг. Амонг, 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 не играю в бравл, старс. Трек я делал около 5 часов, а к монтаж к нему около 10, поэтому награди меня лайком, а канал подписочкой. Тебя вырубить. Поставь лал.